по чесноку. Мы ходим в компанию, мы работаем. Мы получаем за это деньги. Но мы никогда не думаем, чем мы за это платим. Что мы на деньги обмениваем? Нам кажется, что только время, не только время. Как бы мы договорились об объективном времени. Но на самом деле я плачу не временем. Я плачу собственной жизнью. И вот тогда, когда ты начинаешь понимать, что ты работаешь за 50, 130, 120 тысяч рублей, когда ты думаешь, что это просто время, такой, ну, типа ок. Но когда ты вдруг понимаешь, что ты платишь не только временем, ты на самом деле платишь и своей жизнью тоже, тогда возникает очень много вопросов.